Что хочет сделать Макрон? Я хочу вам сказать, что, к сожалению, вот та ситуация, которая сейчас сложилась в мире, это результат непоследовательной политики Запада, когда они заигрывают с диктаторами, покупают у них нефть, газ и тому подобное, позволяет эти украденные деньги у народа затем инвестировать на Запад, покупать виллы, яхты, самолеты, их дети проходят там обучение. Это все приводит к тому, что диктаторы получают огромные ресурсы в свои руки, продавая эти сырьевые активы. Затем они наращивают свой репрессивный аппарат и давят права и свободы граждан этих стран. А в России эта ситуация привела к тому, что Путин за эти же нефтяные деньги, за триллионы денег вооружился, модернизировал армию и напал на Украину. И более того, он сейчас проводит различные испытания ракет, которые способны нести ядерные бомбы. Мы ожидаем, что скоро узнает мир о том, что будут проведены подземные ядерные взрывы. То есть Путин, получив гигантские ресурсы в свои руки, направил его на то, чтобы сделать Россию агрессором. Это вот результат вот той самой непоследовательной политики Запада. Сейчас Запад по отношению к Путину изменил свою политику, обкладывает его санкциями, бьют со всех сторон. Но этот же Запад до сих пор проводит такую же непоследовательную политику, которую ранее проводил с Путиным. Теперь эта же политика продолжает развиваться по отношению к диктаторам, таким как Касым-Жомарт Токаев и другие лидеры центральноазиатских государств. Вот такие вот события происходят. Я думаю, что на самом деле этот и последующие годы будут ключевыми, когда такой подход приносит тем же самым демократическим странам не просто гигантские убытки, но и колоссальные другие потери. Я думаю, что эта ситуация будет меняться, и наша задача вот это все показывать, чтобы шаг за шагом изменить отношение лидеров цивилизованного мира, Европы, Америки и других стран, изменить отношение к диктаторским странам. Только тогда мы получим совершенно другие действия относительно диктаторов всего мира. И вот мы должны сделать свой вклад. Сейчас Макрон, он прекрасно знает, что это бандитское государство, но есть экономические якобы интересы. Нужно разрабатывать урановые месторождения в Казахстане, нефть и так далее, и немного прикрыть глаза на свободы и права человека. Эта политика в итоге привела к войне, и мировая экономика несет триллионы убытков, и сейчас есть угроза, что Путин в итоге не просто будет стараться отвоевать Украину, завоевать. И различные сейчас исследования, которые показывают, что Путин наметил свои действия и дальше, а будет обострять отношения с ведущими странами мира, не получив должной оценки и отпора в полной мере. Вот, собственно, вот сейчас этот мир так развивается, поэтому я хочу сказать следующее, что вот те действия Макрона по подписанию многомиллиардных контрактов ничего хорошего Франции не принесут. Я сам лично чего ожидаю? В прошлый раз, когда Токаев приезжал в Париж, через неделю у меня отозвали политическое убежище, беспрецедентное. Я его получил по содержанию. Там было так написано, что даже агентство по выдаче убежища, на 18 страницах было заключение, они были поражены, насколько емко, сильно было описано решение, почему я получил политическое убежище. И после приезда Токаева в Париж в прошлом году в ноябре и подписания многомиллиардных контрактов через неделю мое убежище было отозвано. Но ничего, прошел год, я борюсь, сейчас получаю от вас поддержку. Это мне позволяет многие вопросы решать. Я завтра, наверное, озвучу еще, есть один хороший результат судебный. Сегодня я должен подробно его изучить, но я предварительно вам скажу, что есть уже по одному судебному, скажем, моему возражению, есть уже положительный результат. Результаты я завтра расскажу. Поэтому вы не должны воспринимать, что
раз правительство, президент Франции прилетел и какие-то действия делает, дружит и обнимается с Токаевым, якобы пошли какие-то такие процессы, которые могут, скажем, у вас формировать негативное отношение к Западу. Уважаемые друзья, это не так, не все решает президент страны. И я уже в своих эфирах говорил, что 9 декабря 2016 года я вышел из тюрьмы по запросу об экстрадиции как России, так и Украины, за которым стоял Казахстан. Были декреты, подписаны правительством Франции о моей выдаче. Тем не менее, состав из 13 судей Высшего административного суда отменил все решения правительства. Более того, в Конституцию Франции были внесены поправки, связанные с моими делами. Вы представляете, мы не можем в Казахстане внести поправки в Конституцию Казахстана, которая бы защищала наши права и интересы, а я, находясь в тюрьме во Франции, сумел добиться при помощи своих адвокатов, чтобы в Конституцию Франции внесли поправки, чтобы вы понимали, что такое Запад. В нашей стране человека правительство под асфальт, что называется, загонит мгновенно. Я здесь долгие годы борюсь и не позволяю просто, что называется, добить. Вот. И мы дальше также будем бороться, но это, хотя кто-то говорит, что это бесконечный процесс, это бесконечно до тех пор, пока мы не свалим наш режим, потому что наш режим инициирует различные иски, и это будет продолжаться дальше до тех пор, пока мы не свалим наш режим.